Друзья, привет! Сегодня я хочу рассказать о том, как я научилась кататься на горных лыжах. В школе, еще когда я училась, нас на физкультуре приобщили к беговым лыжам, потому что рядом со школой был Сарицевский парк. И еще после школы, уже после школы, мы с одной моей подругой, одноклассницей, регулярно в Сарицевском парке на беговых лыжах катались. А у нас в Царицком парке есть такой горнолыжный а-ля склон, горнолыжный холм. И раньше там были подъемники, потом их снесли, но все равно этот холм считается горнолыжным. И вот мы катались на наших беговых лыжах, смотрели на этих крутых горнолыжников, и нам это казалось чем-то совершенно недосягаемым. Нам казалось, что это какая-то другая каста, какие-то очень крутые люди, и этот мир нам совершенно недоступный и просто недосягаемый для нас. Очень, что-то это казалось таким, конечно, нереальным. Прошли годы. Я тогда жила во Франции и встречалась с мужчиной, которого я упоминала в истории про Золушку. Он был очень крутым горнолыжником, он каждый год ездил, катался, у него был очень хороший уровень. И он мне предложил съездить в Альпы вместе, ему покататься нормально, а мне научиться. Я, конечно, с радостью согласилась. Мы поехали в спортивный центр UCPA. Для тех, кто не знает, это такая ассоциация с очень разветвленной сетью спортивных лагерей для взрослых, я их называю. Там представлены почти все виды спорта и огромное количество центров и во Франции, в разных точках, и по всему миру. Очень здорово все организуется. Обычно программа длится неделю. Днем весь день усиленно занимаешься в группе с инструктором, а вечером какая-то анимация. Всем очень рекомендую. Очень-очень-очень классная вещь. Мы поехали как раз в такой центр UCPA. И когда мы ехали, мы, в числе прочего, обсуждали горные лыжи, и он мне говорил, вот ты когда стоишь на вершине склона, то как ты поймешь, что ты более-менее научилась? Ты должна будешь испытывать не страх, а ты должна будешь испытывать жгучее желание с этой горы съехать. И вот когда ты будешь стоять, даже если она будет крутая, страшная и так далее, ты должна будешь испытывать, непреодолимое желание с нее съехать. И тогда ты поймешь, что ты научилась более-менее. К слову сказать, друг, у него родители тоже заядлые горнолыжники, и как научился он? Они, когда ему было 6 лет, с возраста 6 лет, они стали с ним ездить вместе на горные лыжи. Они все вместе каким-то образом заезжали на какую-то супер ответственную гору, сами съезжали и делали ему знаки: давай, съезжай. Он в 6 лет просто в ужасе, вообще не знаю, что ему делать, пытался как-то съезжать. Конечно, жестоко, наверное, но, по крайней мере, очень хороший имел результат. Уровень у него был действительно очень-очень высокий. Так вот, мы приехали, и началась наша неделя занятий, неделя катания. У друга был уровень самый продвинутый, он был в самой продвинутой группе, я была в группе нулевой. И вот первый день наша нулевая группа на автобусе едет на какой-то очень далекий, самый пологий склон, зеленый по классификации, абсолютно пологий. И наша задача в первые полдня отрабатывать просто спуск плугом и то, как можно тормозить. То есть самые-самые азы, самые базовые вещи. Нам не дали нормальные лыжи. Лыжи у нас были вот такие, клянусь. И нам не дали палки. А еще, когда мы ехали в автобусе, я познакомилась с двумя парнями из моей нулевой группы. И мы с ними сразу как-то очень подружились. Потом нам было суждено с ними всю неделю вместе прокататься. И вот закончились наши первые 2 часа тренировки. Автобус должен ехать обратно в центр обедать, чтобы люди пообедали. Наш склон далеко от центра. И подходят ко мне мои новые 2 приятеля и говорят: слушай, мы тут посмотрели по карте, вот мы находимся здесь, а центр наш здесь. И мы что-то не хотим ехать на автобусе, и мы хотим своим ходом туда добраться, на лыжах. Ты с нами или нет? Я говорю: ребята, мы по 2 часа, у нас опыт 2 часа катания на лыжах, если это можно так назвать. У нас нет палок, у нас вот такие лыжи. Мы еле стоим на ногах, мы еле умеем тормозить. Мы не можем даже, вписываться в дуги. Как вы себе это представляете? Это нереально. Они говорят: слушай, мы уже точно для себя все решили, мы точно едем своим ходом, давай, ты либо присоединяешься, либо нет. Как я могу пропустить такой вызов? Конечно, я должна была на него ответить. Я говорю: ладно, я с вами.
Мы откалываемся от группы и своим ходом начинаем ехать. Повторюсь в 5-й раз. Лыжи у нас вот такого размера, палок нет. Мы начинаем ехать. Я могу спускаться только плугом, только вот так вот. Я не могу поворачиваться, я не могу разворачиваться. Я могу только в плуге тормозить. И вот таким плугом час мы добирались до центра. Мимо нас параллельно пролетали именно что нормальные лыжники. И мы на дрожащих ногах, кривых, в плуге, просто чтобы не упасть, как-то, я даже не знаю, как это назвать, спускались. Половину этого времени на 5-й точке, постоянные падения. Супер стресс, супер адреналин. Но доехали и даже успели к обеду. Такая вот у меня была инициация. Еще такой момент был, что когда я приехала, у меня начались какие-то очень сильные сердцебиения, и температура начала повышаться чуть ли не до 39 градусов. Я пошла к врачу, нашли какую-то инфекцию, но я не могла же сказать, что ну все, я заболела, я лечусь. Это была уникальная неделя, всего неделя. В итоге я как-то собирала волю в кулак, на морально-волевых качествах. Днем с этой температурой 39 каталась. Вечером, к сожалению, некоторую анимацию должна была пропускать. Сидела в номере, лечилась. Так что еще и вот такой вот был вызов. Такой еще вызов добавлялся. Помню еще такой момент. Был примерно, наверное, 3-й день катания. Опять же, да, кажется, всего лишь 3-й день, но в рамках этой недели каждый день он был как маленькая жизнь. То есть в этот 3-й день казалось, что за плечами уже просто вечность. И не помню почему, в тот день я каталась вот с одним из тех 2 приятелей. Мы с ним вдвоем, очень так по-товарищески, ездили по синим трассам. Ну, кто знает, это 2-й из 4 уровней. Такая не очень большая сложность, такая весьма средняя сложность. И мы с ним вот по этим синим едем. Мы тогда уже, нам уже дали нормальные лыжи, у нас были палки. И мы отрабатывали как-то вот эти дуги и так далее. Синий это было, конечно, все равно даже не наш уровень, но так как-то чуть-чуть мы так впритык могли. И вот мы едем, и синяя трасса продолжается, и я вижу, что от синей ответвляется красная. Красные трассы, они сложные. Они уже более такие отвесные, и это уже уровень сложности довольно значительный. Друг мне говорит: слушай, я на тебя, конечно, не давлю, я, конечно, тебя не буду ни к чему принуждать, но как ты смотришь на то, чтобы мы с тобой не по синей поехали, а давай попробуем по красной? А мы по красной еще до этого ни разу не съезжали. Опять же, это был 3-й день, нам уровень не позволял. Я на тебя не давлю, ну давай, подумай об этом. Я говорю: слушай, ну у нас с тобой вообще, ну мы с тобой, конечно, уже не нулевики, но почти. Ну у нас с тобой нет контроля. Я говорю: давай с тобой подъедем и посмотрим. Мы подъезжаем. Абсолютно отвесная трасса. Она отвесная. Она какой-то огромной длины. Люди просто вот такие, как муравьи, внизу. Я же прекрасно понимаю, какой у меня уровень. Я еле-еле спускаюсь по синям. Вот такая отвесная гора. Я ему говорю: слушай, ну это какое-то самоубийство, ну реально, ну самоубийство, но мы не сможем. Очень страшно, очень страшно. Я просто физически ощущаю, я себе визуализирую, что ну это невозможно. Ну невозможно с этим уровнем, но это просто самоубийство, действительно. Страшно. А по нему вижу, что он уже настроился и он очень хочет. Я как герой фильма «Назад в будущее». Мне когда бросают вызов, я не могу его не принять. Мне очень страшно. Но я говорю: слушай, ладно, давай попробуем. Ладно, давай попробуем. Раз уж ты это предложил, давай попробуем. Он съезжает первый. Очень коряво, очень медленно, очень, конечно, смешно, но съезжает по каким-то вообще невообразимым дугам. И съезжает немножко, и где-то там на каком-то расстоянии меня ждет. Моя очередь. Я фокусируюсь максимально, я собираюсь. Мне очень страшно, потому что я понимаю это несоответствие уровней. И я еду, как-то в первую дугу, как-то просто еле-еле вписываюсь, но потом очень-очень быстро теряю контроль, потому что техника у меня очень плохая.
Опять же, у меня еще нервы, мне еще очень страшно, это тоже не очень помогает делу. И я очень-очень-очень быстро падаю. И я падаю, и я лечу кубарем, лечу кубарем. И техника мне не позволяет даже лыжу поставить поперек, чтобы остановиться. И я помню этот момент, что я лечу, я не могу остановиться, у меня никакого контроля. И я даже так думаю, а вот интересно, даже с научной точки зрения, сколько я так еще буду лететь? Это даже интересно, в какой момент я остановлюсь? Когда я до конца до самого долечу? Как-то случайно лыжу все-таки подставила и остановилась. А все, пути назад уже нет, мы не можем уже вернуться, мы уже, очень сложно это будет подниматься просто пешком наверх. И я не знаю как, опять же, на 5-й точке уже просто в падении. Конечно же, это был не спуск на горных лыжах, это был просто, я не знаю даже, как это описать, полукубарем, какой-то просто ужас. Мы с ним спустились до конца. Конечно, я аж вся дрожала, когда мы доехали до конца, я аж вся дрожала, настолько это был стресс. И вот неделя горных лыж подошла к концу, последний день, суббота, ослепительный день, солнце, небо голубое, Альпы, божественно. И мы через 2 часа должны уезжать. И мне мой друг говорит, тот, с которым я приехала кататься, он говорит: слушай, давай, ты неделю занималась, давай мы сейчас с тобой до отъезда вместе проедемся, ты мне покажешь класс, ты мне покажешь, чему ты научилась. Я говорю: давай поедем на ту Красную гору, на которой я в 3-й день, с которой я кубарем летела. Давай мы поедем туда. Мы туда с ним приезжаем, он блестящим образом, как суперпрофи, съезжает, доезжает до середины, останавливается и ждет меня, чтобы снимать меня на камеру. И вот я стою на верхушке этого склона, я смотрю на эту гору, та же самая гора, вот как в 3-й день. Те же самые маленькие люди, муравьи внизу, та же невероятная дистанция, та же абсолютно отвесная гора, абсолютно отвесная. То же самое, ничего не изменилось. Но я стою, и я чувствую, что единственное, что я испытываю, это жгучее желание с нее съехать. Никакого страха, ничего. Жгучее, невыносимое желание съехать с этой горы. Я себя чувствую достаточно уверенно. Не хочется с нее съехать. И вот я с нее съезжаю. Конечно, я за неделю не стала суперпрофи. Конечно, техника моя не идеальна, далеко, понятно. Но я съезжаю уверенно, с контролем, качественно относительно. Естественно, ни разу я не падаю. Доезжаю до самого конца. Все под контролем. Радость, счастье. Друг очень рад, что неделя прошла так плодотворно. И мы с ним полные впечатлений, полные позитивных эмоций возвращаемся в Париж. Вот так началась моя долгая история отношений с горными лыжами. Друзья, на сегодня все. Встретимся на следующей неделе. Всего вам самого классного, всего наилучшего. Пока!